пленочка местами вот так вот надувается уже. Где-то я еще видел. Сколы есть на лобовом. Ну не трещина, а именно от камней, как пескострой. Здесь тоже подкраски. Вот красили. Кисточкой так прям жестко. Вообще впечатление от машины, что да никто ее не пидорил особенно. Ездили на ней. Вот это потеет.